Если холодильник отдельно стоящий, он в линию никогда не встанет. Его дверь всегда будет выступать вперед. Плюс к этому для отдельно стоящего холодильника нужны действительно довольно большие зазоры для того, чтобы дверь этого холодильника реально могла открыться и нижние морозильные выдвижные ящики были доступны в полном объеме. Зона хранения, располагающаяся в углу, максимально недоступна из-за того, что весь путь нам приходится преодолевать через смеситель самой мойки. Это значит, что дверь будет открываться либо неполноценно, либо надо придумывать какие-то костыли в виде отдельно открывающихся фасадов. При этом верхний блок все равно будет максимально неудобен в плане ежедневного использования, а средний блок, который будет как раз с дополнительным удорожанием из-за того, что есть смеситель, и открытие в этом случае будет усложненным, все равно останется неудобным для ежедневного использования.